Я якраз на цьому місці була, на мене всі полки, і з потолок попадало, все гучно було. Я нічого не розумію, розстерялася. Ой, може бути себе, не сплю ночами, Дуже страшно, дуже. Нікому не пожелаєш такого іспитати. І голова мені так почала, у мене щось прийдеться викинути, много такого, що пошкоджено. Ну, але хоч живе залишилися, дякуємо Богу. Люди зовсім там нічого не залишилось. Як от, жити? От, якось треба жити. Грошей немає, ніяких нічого. Спасибо. меня 6 часов в руки тряслись. Вот мы с мужем, муж инвалид. Это ужасно. И все тут посыпалось. Мы в понедельник вышли, а наши хозяева говорят, а вы бесстрашные. А что, мы тут одни с хлебом. Мы бесстрашные. У него он тоже прилетел. Видишь, там разбито здание. Вот, вот это. Вот это. Я раньше я только посадился. Нет, Пенсии там всего ничего. Это хоть какая-то добавка. Вот, чтобы выехать, надо взять квартиру где-то в каком-то коровнике или свинарнике жить. И вот выехал, ищу. Это, вот это все, что нажито, все, что посажено, все, что приобретено, это все, все бросят, разграбят все. Ничего не будет. И я туда приеду, тоже, тоже там ничего нет. Заработать я уже не заработаю. Я в свое время в АТО служил, так что ховаться я ни от кого не собираюсь. А кто не боится? Вы сейчас стоите возле меня и там уже произойдет. Вы что вы думаете, на триллионы Были триллионы, мы там будем. あったあった。